недостойно, брат, уйди человека. Напрасными идеями красили стенами красными красками. Надежды гасли, но маски разные. И принимать обличие по правилам привычным. Бояться здесь не нужно, лишь бы не остаться лишним. Пусть я обижен на жизнь, кидала меня в кратер. Я буду краток, и для тебя я буду градом. С виду холодные градусы ниже, чем ноль. Внутри пылаю весь и обжигаю, как огонь. Я лезу в твои уши, и утром мы на ужин. А ты питайся, парень, моим стафом прущим. И вскоре будет не 3-4 фана. И что-то поменять, наверное, не позволит карма. И моих ран хватает, чтобы больничные оплатить. И всех завистников этих смог я обойти. Они всегда знают, как испортить аппетит. На пути моем стоят, после просят фит. Работа не влом, мне же все же платят. Купить Наташе платье, заплатить еще за хату. Бабуле занести от нас небольшой презент. А у нее в гостях вареники и кисель. Кто-то пишет сценарий, а мы актеры, ей-богу. Нужно все успеть вовремя в своей эпохе. Для нас успех, респект, а не денег пачки. Чтоб вот этот вот трек строго играл в твоей тачке. Продажные твари, заплеванный ты под лицом. Не потерять свою честь, что в глазах у отцов. Ты не подонок, паря, ты лишь только подобие. Подобен каждому тому, кто простирает возможность. Не бросят пацаны к успеху, все дойдут. Только не труд, не затул или наркопетов закут. Собрать на плечом к плечу, отвешаем кумба. Эти районы как катакомбы. Катай на рис, не катай траву, как скалкой теста. Кому-то интересно, что такое кайф в подъездах. По вызову лететь 103, тут приступ сердечный. От этой болезни время точно не излечит. И способ оттуда взять иглой колоться тупо, брат. Где тут кайф, позабыть про мать и вколоть заряд. Зарядка пару штакетов, аперитив на ложке разведенной с химией. Ты пробудет позже. Этот трек будет чуть-чуть позже. Кривые параллели, всем респект, всем нашим людям. Покажи пацанчика, который качается круче всех. Прокачанный.